«Тихое место» был одним из самых необычных фильмов 2018-го. С бюджетом 17 миллионов долларов этот хоррор собрал в прокате по всему миру чуть больше 332 миллионов долларов. Эмили Блант получила хвалебные отзывы за исполнение, а актер Джон Кразинский дебютировал в роли режиссера. Какая вещь делает это кино таким уникальным? Работа со звуком. Сюжет «Тихого места» происходит в постапокалиптическом мире, который заполнили монстры со сверхчувствительным слухом. Один звук — беды не миновать. Поэтому персонажи общаются с помощью жестов и стараются передвигаться очень тихо. Хоть в фильме минимальное количество звуков, это не значит, что их нет вовсе. Брэндон Джонс, Итан Ван дер Райн и Эрик Эйдаль из студии E-Squared ответственны за большинство звуков, которые вы слышали. На самом деле, звуки были вписаны в сценарий, поэтому мы почувствовали себя словно дети в огромном магазине конфет. Вот как были созданы самые запоминающиеся звуки фильма. Метод Фоли, который заключается в использовании объектов для имитации звуков людей или, в данном случае, монстров. Сцена Фоли — это супертихая комната, в которой стоит экран для трансляции картинки. Он нужен, чтобы мы могли записывать звук синхронно с происходящим в фильме. Некоторые вещи, такие как перезарядка дробовика или всплески воды, были сделаны именно так, как вы думаете. Для других звуков им приходилось проявлять смекалку. Наверное, самый необычный из них — звук эхолокации, который иллюстрирует способность монстров ориентироваться без глаз. Чтобы сделать его, они били шокером кисть винограда. Затем они изменили полученную запись на следующем этапе — обработке. Сам концепт этих существ подразумевает что-то электромагнитное. Так что использовать электричество в качестве исходного материала нам показалось хорошей идеей. Собственно, вот запись шокера. Мы берем и замедляем ее, чтобы можно было услышать отдельные электрические щелчки. Не для каждого звука требуется метод Фоли. Для записи плача младенца Брэндон Джонс использовал плач своего племянника. Самыми сложными в создании были не те звуки, которые вам приятно слышать, а те, которые мы обычно делаем тише. Шаги — обыкновенная вещь, к которой уже успели привыкнуть все шумовики. Обычно они громкие. Но для «Тихого места» команде пришлось учитывать, что почти все персонажи ходили босиком. Где следует использовать обычные шаги, а где нет, мы отталкивались только от логики фильма. Для большинства общих планов мы даже не записывали звуки шагов, так как если мы можем услышать их с такого расстояния, то могут и монстры. Но потом, когда мы видим крупный план или ногу, наступающую в песок, тогда, конечно же, все слышно. И все-таки самый страшный звук — его отсутствие. Очень необычно работать с фильмом, в котором столько абсолютной тишины, а в некоторых сценах музыка и диалоги вообще затухают, так что можно услышать только слабо уловимые детали.
Еще одна вещь, которая случилась во время постобработки фильма. Нам пришлось вернуться и сделать звуки существ более простыми, так как при первой попытке он издавал слишком много шума во время движения. Поэтому мы решили использовать подход «чем меньше, тем лучше». Как и в одном из величайших фильмов про монстров «Челюсти», чем меньше мы видим, а в данном случае чем меньше мы слышим, тем страшнее нам кажется монстр. И, кстати, удачи в попытках выбросить этот звук из головы.